Интересный и ядовитый обитатель Черного моря – рыба-звездочет. У звездочета выпучены вверх глаза, как будто он смотрит на созвездие ночного неба. Отсюда и название. Эта донная хищная рыба любит зарываться в песок, и на ее теле находятся ядовитые шипы. А еще звездочета называют морской коровой, потому что на жабрах у него расположены ядовитые шипы, похожие на рожки.